танцую хип-хоп, я танцую второй месяц. он лидер, конечно, по натуре. Вин проявляет себя все больше и больше. И ты на народжена, на сцене. Непонятно, что можно ожидать. Он сможет выиграть и с песней, и с плясками, и с анекдотом, с чем угодно. Из-за того, что он болел и пропускал репетиции, он мог нас вниз потянуть. Как оказалось, Сейчас, мы были на первом месте. Никита, у нас тут самый зажигательный. Ты будешь объединять в своем номере несколько жанров. Что такое пантомима, знаешь? Mm -hmm. Пока еще нет. Мы решили в этот раз э, немножко усложнить ему задачу. Оп! Оп! я буду танцевать мимо, а вот уже свои хип-хопы. И оп! Ручки, посмотри, какие. Как будто ты держишься непонятно за что. Вот какое-то какое чудовище. Какие-то вот такие движения, что-то такое. Рука, что-то мне мешает. я же не профессионал, как мимо. Вверх спину не держишь. Раз. Стеночку не держишь. Два. Куда поторопился? Я же тебе сказала, глазки последние уходят. В прошлой программе, когда он, мы поставили очень высокие баллы, увидел, что в него все влюбились, я то такой весь классный, и чуть-чуть подрасслабился, на мой взгляд. Если он сумеет собраться, то тогда номер получится. Иди.

Hip hop and started from scratch. We're gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud. Spin it it's been today. The, the pace of like crazy. let yourself go. Let yourself go. Say, fuck it. Before we kick the bucket, life's too short to not. цієї дитини мурашки по шкірі. Оце так виступ! Нікіта, а скажи мені сюжет, будь ласка, ти біля Ейфелевої вежі, вуличний мім, який що робить? Розкажи. Е, який танцює свої хіп-хопи. А, а он зарабатывает хорошо? Ага. <laughs> Никиточка, чего ты научился нового на проекте? Расскажи нам. Еще пока не знаю. Вот, ну, хип-хоп ты умеешь танцевать, это мы знаем. А вот э, мим, пантомима, это что-то новое. Кто тебе помогал в этом? Мой преподаватель. Тебе легко было с этим? Ну, то и сложно, то и легко. Но мне больше легко. Больше легко, чем сложно? А можешь еще раз показать начало пантомима? Я вот не совсем понял в начале. Вот когда ты с руками и с лицом делаешь. Можешь еще раз сделать? По-другому сделала. По да, Но это справжний мим. Браво. Наташка, а ти ж маєш відношення безпосередньо до циркового мистецтва. Покажи оце, що зараз. Ну, будь ласка. Кала! Судді, ви готові ставити оцінки? Готові. Okay. І ми готові слухати. Наталю. Uh, я дійсно согласна, що німночка не витіла фінальної точки. Выступление. Вот где-то может быть волнение. Поэтому я бы поставила так. За э, хип-хоп сегодня 8, за пантомиму 10, посредине будет 9. Потому ты получаешь 9 баллов. 9, говорит Наталья Могилевская. Никита, мне, честно говоря, твоя пантомима понравилась немного больше даже, чем танец. Но мне кажется, немножко выдохся под конец. Потерял уже настроение, и уже как бы и физически немного устал. В следующий раз как-то готовься больше. Я ставлю тебе 9. Мені імпонує, що ти взявся за те, що не зовсім твоє. Хіп-хоп хоп це твоє. Пантоміма не зовсім. Ти з нею впорався. От ці оцінки, які сказали дівчата, я з ними погоджусь. Дев'ять Дев'ять балів. Ціла міцна дев'ятка. І давай подивимося на екран. Твій середній бал рівно дев'ять. Молодець. Дай п'ять. Біжить. Ты умничка, ты же умничка. Молодец, ты такой классный.